Наш гість, журналіст, член політради радикальної партії Марк Гресь, якого я вже рада вітати у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Отже, до найактуальнішої теми вчорашнього дня, так, Верховна Рада вчора проявила неабияку консолідацію, так проголосувавши за підтримавши, проголосувавши за угоду про асоціацію. Як на вашу думку, це таким чином позначилася перевиборна гонка? что скажете? Да, да, конечно. Потому что, в принципе, сейчас в Верховной Раде очень хочется сделать такую хорошую мину при плохой игре. Потому что кроме соглашения об ассоциации было еще заключено то соглашение, э, по поводу которого радикальная партия и, в принципе, любой более или менее здравомыслящий человек ну, при, приходит исключительно в ужас. То есть это э, законы о об амнистии всем участникам, так. о признании отдельного статуса ДНР и ЛНР донбасских. Но это, в общем-то, эта ситуация, которая выводит нас из ситуации логики нынешнего дня. Здесь получается, каждый день, каждый день у нас поступают сообщения о том, что несмотря на объявленное перемирие, постоянно наши войска и наша сторона обстреливаются, и одновременно мы предлагаем Опять же, Путину, да, вот предлагаем, что мы даем вам все. Мы даем вам этот отрезок нашей независимости, мы даем следующий отрезок нашей, нашей независимости, а вы ни к чему не обязываетесь, вы ни к чему... Вы не принимаете к нам шаги навстречу. Мы сейчас пребываем, и вообще страна, и здравомыслящее человечество пребывает в абсолютнейшем ужасе от того, что... Завтра, получив отдельный статус Донбасс, э, вся, вся эта ситуация не ограничится границей Донбасса. Все, все это поползет дальше, дальше на восток, на Днепропетровскую область, на Харьковскую область, в Одессу, в Херсон и наша капитулянская позиция, капитулянская позиция Украины сейчас только провоцирует Путина, провоцирует Россию на новые требования. Чекайте, но а так само могло статься и без ухваления этих мирных инициатив. Правильно? Нет. Пока существует в обществе желание отстаивать собственную независимость, пока у батальонов существует желание отстаивать собственную независимость, и это желание присуще, пока армии мы можем сопротивляться. Как только правительство и президент декларируют свою целый набор уступок, непонятных ни военным, ни гражданским, мы сами понимаем свою собственную обреченность. Да, не могут батальоны и не могут армия идти и сопротивляться э, против приказа президента. И мы вот в таком, в абсолютно расшатанном, страна встречает неизвестность, страна встречает выборы в абсолютно расшатанном состоянии. Давайте переформулируем, новый склад Верховной Рады сможет скосуваться этот закон? новый склад верховной рады так. безусловно если только победит радикальная партия радикальная партия будет главной движущей силой потому что сейчас на нынешний момент пока у власти пребывают соглашатели соглашатели с абсолютно агрессивной абсолютно четко выстроенной агрессивной политикой путина с абсолютно четко выверенным планом на завтрашний день путина мы пока с ним соглашаемся. Мы говорим об амнистии, мы говорим о безоговорочной амнистии, э, без принятия другой стороной конфликта каких-либо обязательств. Что это обозначает? Это сейчас говорит о том, что опять на территории ДНР и ЛНР могут быть легализованы э, э, русско-националистические организации. Это говорит о том, что все люди, э, Продекларировавшие, продекларировавшие сдачу оружия э, могут абсолютно перейти нормально в легальный режим. Легальный режим им послезавтра по первому зову предоставляет возможность опять взять оружие в руки. Пан Марко, смотрите, энциклопедия говорит, что радикализм это Настанова та спосіб мислення, наслідком якого є рішуча дія, що послідовно і прямолінійно прямує наміченої мети, відкидаючи будь-який компроміс. Але, знову ж таки, сучасна політика це, це ж мистецтво компромісів. Вона так, чи є в ній місце радикало? Ви розумієте, 23 роки ми жили в стані компромісу, навіть не розуміючи, між ким этот компроміс заключається. Эта политика компромиссов постоянно приводила к тому, и наша декларация толерантности приходила к тому, что ни одна цель не то, что не была достигнута, она даже не была поставлена в силу компромисса. Говорит, как цель идти в Евросоюз, как цель идти в НАТО, либо в обратную сторону, как цель идти в сторону России или там таможенного союза ни разу не согласившись ни с чем радикально мы идем в никуда, нас постоянно шатает когда нас шатает, когда страну шатает мы становимся абсолютно непонятным э, объектом международного процесса, к нам не знают как относиться ни Россия ни Запад, от этого все время постоя получается постоянный соблазн расшатать нас изнутри, то есть если бы мы в свое время там четко бы сказали что мы идем в Евросоюз, мы идем к НАТО. У России было бы достаточно четкое понимание, что с нами надо бороться ну, какими-то там определенными четкими способами. Но когда мы постоянно шатаемся, появляется э, возможность. Э, для той же России сделать все гораздо меньшими средствами. То есть проплатить одному политику, проплатить другому политику. И это вот состояние маятника, состояние неустойчивости позволяет воевать с нами очень малыми средствами. Пан Марко, смотрите, нынешние партийные списки, так, на выборах до Верховной Рады, они выкликали такую необычную иронию в суспільстве. Как вы считаете, на кого рассчитан цей парад журналистов, командиров, митцов? Вы понимаете, наша, наша страна пережила достаточно серьезную ситуацию, точнее, не серьезную ситуацию, а беспрецедентную для себя ситуацию. С 91 -го года, с момента обретения независимости, весь наш протест был бескровен. Весь наш протест был не радикален, а толерантен. Впервые общество вошло в ту ситуацию, в которой оно поняло, что э, нужно что-то реально завоевывать, а не выпрашивать у самих себя. И потому, умывшись кровью, общество требует радикальных изменений. Э, безусловно, многие политические силы используют э, эту э, абсолютно наявную вот желание, непреодолимое желание, желание к радикализму посредством выставления, посредством выставления в своих списках э, ну вот, набора неких ключевых фигур, с которыми ассоциируется этот радикализм. Пряча между ними банкиров, пряча между ними олигархов, пряча между ними тех людей, которые, в принципе, 23 года создавали тот бардак, который у нас Ваша существует. Ваша позиция зрозумела. Я дякую вам за разговор. Наталья, уже час. Гарного дня. Дякую, что было сегодня с нами. Спасибо большое. partner.